Так, ребят, всех приветствую. Всем огромный привет. Сейчас я свет включу. Попробую. Меня видно, не видно? О, видно. Всем огромный привет. В общем, решил я сегодня вечерком тоже на газелюшке проехать. Сейчас поменял гидронатяжитель верхней цепи. Решил посмотреть, что получится. Значит, простоял прогретый, все нормально. Все работало, все хорошо. Выключил, пока сложился вещь туда-сюда. Завел машину. Чуть-чуть так вот побрякало. Прям бряк-бряк-бряк. И все, и пропало. То есть, ну, я ничего, ребят, не скрываю. То есть, мимо камеры. То есть, как бы, если произошло что-то мимо камеры, то я обязательно, ну, рассказываю. Вот. В прошлом видео я слышал, что было, как бы сказать, ну, не очень хорошо слышно. Все мои тут разглагольствования, да? Вот, поэтому, как бы, это... Ну, сегодня буду постараться говорить немножко погромче. Потому что, видимо, машина перекрывает. И, ну... Все вот ровно, свободно, спокойно. Все прекрасно, но... Вот до 3000. И вниз. Но сейчас был предательский такой тык-тык. Когда завел. Только завел, вот 3 раза, 4 буквально, что-то бэк-бэк-бэк. И все успокоилось. Не знаю. Короче, кто не рискует, тот пускай не рискует. А снежинке нужно двигаться. Сейчас переключился на бензин. Не хочу ничего там на газу. Вот. Вот сейчас я, кстати, покажу вам. Сейчас вы увидите. Вот. Смотрите. Все. Вот это все, что я могу. И, к сожалению, я тут очень тяжелый момент мне пристегнуться. Ой. Причем сейчас мы поедем. Пройдет буквально там какое-то небольшое количество времени. Вот видите, я не могу никак. Но сейчас небольшое количество времени, и все будет нормально. Блин, хотелось бы как-то подлиннее здесь ремень. Причем я вот, как бы сказать... Во, ребят. А звуки-то меняются. Слышите? Слышали звук, да? И звуки-то меняются. То есть тык-тык-тык теперь стало. Это я заменил гидронатяжитель. То есть ничего не изменилось, по сути дела. Тык-тык-тык у нас все равно присутствует. Я, знаете, что сделал? Я под предыдущий натяжитель ставил 2 шайбы. Этих пластиковых. 2 туда засунул. О, слышите? На оборотах ничего, нормально все. Вот 2000 держу, нормально. Чуть ниже, 1,7, полторашка. Вот с 1,5 начинается где-то. А вот холостые, 900. И опять успокоилась. А нет, вот опять начала. Ребята, что-то, блядь, что-то не то. Что-то прям совсем не то. Слышите, как лупит? Никуда мы на снежинке не поедем. Это, походу, не цепь. Непонятно совершенно. И вот коробку я держу вот за сам рычаг. То бьет, то не бьет. Что это может быть? Я вообще в шоке просто.
Короче, судя по всему, натяжитель не при делах. Натяжитель с того мотора, и он там не гремел ничего. Это вот температура стала где-то к 90 подошла. Пока была 70-80, ничего такого не было. Масло, да? Ну, масло. Ну, это ерунда все. Причем здесь масло? Масло оно либо есть, либо его нет. Правильно? В общем, это, похоже, не оно. Гидронатяжители новые, это, конечно, прекрасно. Пускай едут, ничего страшного. Я с Нижнего Новгорода заказал, там они по 560 рублей. Но... Вот. Ну чё? Рискуем, не? Или все-таки на Ниссане поехать? Мне хочется, конечно, понять причину. Мне не хочется, чтобы она вылезла в дороге. Ладно, погнали. Пристучиться. Правильно? Все, свет есть. Поехали. Я вас сильно, наверное, сейчас утомлять не буду всякими разговорами там туда-сюда. Мне просто нужно... Тормозит отлично вообще. Тормоза теперь бомба. Но очень хотелось бы, конечно, узнать все-таки, что же это. Застуки, забряки. Кстати говоря, вот сейчас едем. Что-то у нас 30 на 3 и вполне себе нормально. Что-то, ребят, там такое происходит. Причем что-то изменилось. Я вот всего-навсего поставил этот, ну, другой, этот, как его, другой этот гидронатяжитель поставил, да? Вот какие-то звуки там еще появились. Слышите? Непонятный, да? Свист какой-то появился небольшой. Ну, это, может, она стояла, потому что... Вот. Вот, слышите? Хотя так-то вроде все нормально. Это вот я гидронатяжитель новый поставил. Таких вот свистов, да, пересвистов-то не было у нас. Но это ладно. Как говорится, это все лирика. Правильно? Постукивает что-то там. Так противно, уже на 2000 даже постукивает. Не поймешь. То на оборотах, то не на оборотах. Такой гуляющий звук, вот. Ненавижу это, блин. Уже либо что-то, да, либо ничего. Как бы, ну, вот не могу понять. Вот смотрите, она теперь начинает стучать, вот полторашку на газу. Она раньше так вообще не делала. Теперь она уже делает это и на газу, да? Вот. Ну, это я на 3 сейчас. Вот я не знаю, ребят, что делать, если честно. Похоже, что надо все-таки вскрывать поддон, да? Ну, вы знаете, вот с этими стуками, я думаю, что вы слышите, да? Честно говоря, вернусь-ка я обратно. Пока это не закончилось чем-нибудь, ну, мягко говоря, неприятным, да? Я не скажу необратимым. Обратимый, конечно. Вон, смотрите, 2500. Стук есть.
Может быть, это вообще нижняя цепь? А я тут верхнюю колдыбашу, да? Может быть, она на нижней цепи. Но как же мне это узнать? Вот, смотрите. Она взяла и это 1500 и сама у-у-у. Слышали, да? Это сама она. Я вообще ничего не делал. Так. Что-то такое ощущение, что и ГРМ, может быть, пора настраивать, а может его менять нахрен пора весь. Ну вот я не знаю, ребят. Что, еще кружок дадим? Я просто что-то не могу понять, что мне делать, ехать на ней или не ехать. Давайте еще кружочек дадим, посмотреть. Чисто так, ради спортивного интереса, да? Так что, ну посмотрим сейчас, посмотрим. Может быть, все-таки это нижний. Но как нижняя цепь? Неужели так нижняя цепь может брякать, может так прыгать, что вот так вот делать? Кстати говоря, вот заметили, сейчас чаще проявляется, да, вот этот стук. Это я вот, может быть, это я вот убрал вот этот, как его? Ну, вторую шайбочку, вот эту. Я же ее убрал. Да. Из-за этого она так, ну, себя ведет некрасиво. Ой, тут лед. Так, вот здесь сейчас, ну-ка. 2500. Вот этот звук еще дебильный появился. Останавливаемся. 20. Ну, в принципе, норм. Ой, блин, как говорится, да, я не трус, но я боюсь. Так-то вроде идет, едет. У меня вот этот звук какой-то непонятный, да, появился вот этот. Тип-тип-тип-тип-тип-тип-тип-тип. Не пойму. Давайте еще кружочек. Короче, я чувствую, сейчас можно уже до дома было доехать, да? Вот этот звук. Что это такое, вот это, за швырканье вот это вот дурацкое? Причем это на самом деле, вот это 2500 туда-сюда. Так, ну вот холостые, да, на холостые мы не хотим. Ни в каком виде мы не хотим на холостых тут брякать, да, что-то такое. Блин, я уже 10 минут катаюсь, честно говоря, даже 15, да, мы с вами. Ну, я не знаю. Я не знаю, что делать, ребят. Серьезно. Я что-то маленько так вообще подустал, как бы. И у меня нет желания еще где-то встрять. Поэтому что-то как-то мне... Ну, не то, что мне сыкотно там, нет, не сыкотно, в конце концов, да, там.
этот звук, вот этот дурацкий, непонятно, да? Ладно, будь что будет, погнали домой. Хватит развлекаться. Может там еще этот рулевой что-нибудь дурака валяет, правильно? Кто ее знает? Вот этот звук 2000 оборотов делаю. Вот этот, блядь. Что это такое? Простите, ребят, ну просто никаких нервов не хватает, реально. О, застучало. Ну, вообще. Что вот это вот, блядь. Ну, красота просто, да? Я не то, что вот в смысле вот убивать машину, да, вот эту ехать. Но вот этот звук, он реально какой-то он неправильный, блин. Мало того, что неправильный, он еще и непонятный. Собака. И сейчас, кстати, он проявляется все чаще и чаще, заметили? Вот к 2000 подхожу, еще и какой-то свист добавился теперь. Чудеса, блин. Чудеса реально на виражах. Это я просто на третьем, мне лень переключать. Я тут в наглую сижу, эту дубашу. Ну, табачок, но все-таки. Вот, показываю. Короче, погнали, поставим-ка ее на место. Что-то не хочет она пока ехать никуда. Вот, я думаю, что ну так прокатились вот сколько. Ну где-то 4 километра по факту, да? Ну вот эти звуки меня бесят. Реально бесит. У меня такого не было. Вот я сюда приехал, у меня такого же не было. Это я вот поменял что-то там, да, и что-то начало там еще больше шлепать. То есть надо вернуть, видимо, колечко второе. Это раз. Во-вторых, наверное, я поменяю второй натяжитель. Вдруг это нижняя цепь. Ну так, на всякий случай, завтра еще такой же заезд устроим. Здесь потихонечку. Вот. А там разберемся уже. Что там это будет, да? Или не будет. Короче, сегодня у нас... Ну вот я делаю две. Вот слышите? Вот этот звук. Вот этот звук, он проявляется именно когда две. Так, тут мы в наглую, как обычно. Сюда. Все-то оно вот вроде все так. Но как-то оно, блин, ребят, вот все что-то вот, что-то не так. Вот, ну как это объяснить, я не знаю. Короче. Вот это все не очень, конечно, хорошо. Кто-то написать уже успел, пока нас не было. Обалдеть можно, да? Так, сейчас мы тут припаркуемся. Сейчас, благо, включился свет. Так, извините. И оп. Ну, я тут немножко аккуратничаю, потому что, ну, потому что, да?
Так-то вот вроде все нормально. Теперь наоборот хана шалит. Вот наша меточка. Вот и гидрач, наверное, надо подлить. В общем, короче, ребят, не буду я рисковать, не хочу посреди ночи опять встать тут, где-нибудь на трехе, раскорячиться, еще что-нибудь. Вот, я припарковался. Вот. И да простит меня снежинка мою сыкотливость. Но мне не нравится, что вот это за звуки пошли такие. Вот эти. Слышите? И периодический свист. Купил я компрессометр, кстати, давление масла. Все это, я надеюсь, на выходных померяем, посмотрим. И уже будет еще какая-то определенная ясность, картина. Подсуну я туда вторую шайбу, поменяю нижний натяжитель. И посмотрим, что это даст. И даст ли это вообще хоть что-то. Вообще интересно, кстати, вот цепь, например, вытянутая, не вытянутая. Так на вид она нормальная, да? А вот как проверить, вытянутая она или не вытянутая? Вот я когда проверял, вот все говорят, от себя поставь, но она стоит струной, как бы все нормально, все окей. Ладно, ребят, не буду больше вас утомлять. Всем здоровья и удачи, всех благ. Я пересаживаюсь и все-таки лечу домой. Так что до новых встреч, новых видео. Я думаю, что мы все это дело победим. Пока-пока.